Череда выступлений переходит к декану инженерно-технологического факультета Крымского инженерно-педагогического университета, доктору технических наук, профессору Абдулгазизу Умеру Абдуллаевичу. Вақыт шеріктеріңіз қайырлы болсын, сағылы жемат. Я бы хотел сделать всего лишь одну реплику. Наше самоназвание нашей организации – «Бірлік», единство. Я кусок хлеба себе зарабатывал всегда горлом, иначе не хватает. Мы себя назвали «Бірлік», единство. Да, это необходимая компонента, но не в одном единстве. Нужна созидательная активность или активность созидательная. Я в этом направлении хотел бы и привести на один пример, на основе которого видеть наше будущее. Недавно произошло событие, которое ждали наши отцы, деды. Был подписан указ президентом о реабилитации нашего народа. Разные толкования, я так тоже, круг общения достаточно большой. Были и те, которые бармам, алмам и все в таком духе. А я бы хотел все-таки призвать к активности. Указ о реабилитации – это всего лишь первичный документ, первичный шаг. И здесь, на мой взгляд, должна быть улица с двухсторонним движением. Если ограничиться только ожиданиями, ничего со своей стороны не делать, занять диванную позицию, «Укумет берер, укумет япар». Это одна сторона. Второе. Вот очень заметно, что мы увлеклись всего лишь материальной стороной этого указа. Ну, будут какие-то льготы, будут какие-то денежные возмещения какие-то, что-то кому-то как-то. Ну, стройно пошли все, большинство из нас пошли, написали заявление, в том числе и, наверное, я. А с нашей стороны, мудрые узбеки говорили, «Қарсак iki көлден бөледі». Только со стороны государства оно приведет всего лишь к угасанию. Вот одна из крамольных мыслей, которая мне вертится последние дни в голове. Сейчас мы видим по телевидению, как в той или иной семье произошли, изымали какую-то литературу и так далее. А скажите, пожалуйста, многие из нас, вот наше старшее поколение, перечитало эту литературу, сколько издано окрашивающей в черный цвет наш народ литературы. И она находится в хранилищах и на полках библиотек. Ничего с нашей стороны напоминающего о том, что эту литературу не оставлять на полках, а ведь она там отлежится, а потом через поколение, может быть даже меньше, она сработает. О реабилитации, об этом указе хорошо знаем мы, кого он касается. Ну, может быть, какой-то части нашего окружения. А литература уже давным-давно находится в обороте. Никто ее не изымает. При встрече в нашем университете с руководством нашей республики я этот ставил вопрос. К нам приходили представители прокуратуры, я еще раз поставил этот вопрос. И вот перед общественностью еще раз хочу сказать, если мы серьезно этим все не будем заниматься, не будем требовать, чтобы вот это вот, не хочу называть это, сколь опасная эта штука,
она, если не будет изъята из научного оборота, она опять сделает свое дело. И это опять полыхнет. Я всю жизнь занимался обучением и всю жизнь занимался наукой. И знаю силу книги. И она обязательно сработает. Это простейший пример. Вот когда мы должны все совместно, созидательно быть активными. Сидящему на диване никто ничего не принесет. Если мы будем проявлять активность, только в этом случае будет результат. Спасибо.